Привет всем, меня зовут Ира, и мы сегодня будем делать бумажный кораблик. С прямоугольного листка бумаги. Да. Берем его вперед, загинаем. Берем его вперед, загинаем. Так, сгинаем. И еще вот так же самое сгинаем вперед. Сгинаем его и согинаем треугольнички, где закрыто к линии. И еще раз такой же самый треугольничек к линии. Согинаем. Согинаем одну линию, приглаживаем ровненько. И переворачиваем. И так же самое с другой линией согинаем. Вот так. И берем одну сторону, переворачиваем и согинаем ровненько, чтобы у нас получилось ровно пригол. Так, одна сторона. И с другой стороны мы тоже делаем так же самое. И другая сторона. Переворачиваем. И с этой стороны то же самое делаем. Главное, чтобы ровненько у нас все получилось. С этой стороны так же самое делаем еще раз. И переворачиваем, разворачиваем, так видите. И этот край мы согинаем ровненько. Этот край так же самое мы согинаем ровненько. Вот у нас получился дуг. Так же самое, только с другой стороны. Заворачиваем, как у нас и было. И переворачиваем на другую сторону. Разворачиваем. И так и мы делаем по нашей линии. И по этой стороне мы тоже делаем такой же линии. Переворачиваем. И разгинаем. Разгинаем. И загинаем его наверх. Наверх согинаем. Главное, чтобы у нас были края. С другой стороны же мы то же самое делаем. Сгинаем края. И мы делаем так же самое. Сгинаем. Так. И тут мы тоже разгинаем. Вот у нас получился кораблик. Загинаем вот тут, видите? Загинаем вот тут. У нас получился вот такой. Мы делаем лодочку. Лодочку делаем. И разгинаем. Вот. Вот. У нас получился такой кораблик. Пока!